Когда у наших заказчиков от застройщика предполагается не водяной полотенцесушитель, а электрический, мы всегда предлагаем им теплую стену. Просто под керамогранит укладываете теплый мат, крепите крючки и, соответственно, при включенном терморегуляторе стена будет теплой, вы вешаете свои влажные вещи, соответственно, они высыхают. При этом вы имеете лаконичное пространство без нагромождения на стене.